Здравствуйте! Сегодня мне досталась такая интересная штуковина, с помощью которой можно разжигать костер. Ну, где-то в таких нестандартных условиях. Если, например, спичек нет, зажигалки, то есть где-то на природе, на рыбалке, на охоте. Вот такая штука. Сейчас покажу, как не можно разжигать костер. Вот. Это стержень и какая-то сталь должна быть, нож или там еще какой-то металлический предмет. Вот как оно работает, как им можно подожжать сейчас. Вот есть трава сухая и есть бумага туалетная. Сейчас покажу, как это делается. Вот, бумага горит уже. Сейчас теперь траву будем поджечь. Вот, трава горит. Вот такая вот незаменимая штука, мне кажется, каждому охотнику, рыбаку она бы пригодилась. Вот так, с карабинчиком, вот, на ремень. То есть спички сыреют, зажигалка ломается, газ заканчивается не вовремя, а вот с помощью такой вот штуковины идеально просто, мне кажется. Все, всем спасибо, пока.